Вот в этом доме нам нужно сегодня будет подключить печь-камин металлическую к трубе, которая уже установлена. Вон мы одну из труб видим на кровле. Правая труба – это труба каминная. Вот, печь-камин сейчас в доме стоит, но нужно ее перед тем, как установить, ее нужно протопить. То есть нормально ее заложить, чтобы печь прогрелась, и с нее то есть испарилась вот эта вот смазка техническая, которая есть на заводе. Наносится при изготовлении печей краска, какая-то смазка. Вот это все нужно, чтобы немножко выпрямилось. То есть мы ее сейчас вытащим на крыльцо, будем ее топить. Вот, потому что будет очень сильный дым, и дым такой будет химический. Это будет от металла. Вот металл будет обгорать, вот это вот всякие вещества. Вот, поэтому это нужно делать сейчас нам. Будет на улицу вытащить, протопить и потом занести в дом и, собственно, к трубе подключить. Вот такая у нас сегодня процедура. Значит, пойдем сейчас в дом, сейчас все покажу. Значит, топливник закладываем на 2/3. Поджигаем, как я, сверху, не снизу. Гореть будет долго и хорошо. Положили, закрыли, все. Захотите подложить, лучше подкладывать, когда активного пламени нет. Или уже там прогорел. Ну, там будете уже сами смотреть, как чего по ходу дела. Вот, потому что топливник не глубокий, можете открывать, какая-то часть дыма, да, попадать вовнутрь. Ну, может быть, и не будет на самом деле этого. Если будет окно открыто, то, скорее всего, будет все вытягивать. Вот. Ну, это так из основного. По дровам уже знаете. Да, не меньше 2 лет. Все, что вот это продается, еще неизвестно, но где они чего как хранились и как они там были. Нет, это я дядя своего привезла, и у него хранилось под крышей. И им уже не менее 5 лет. Мы посчитали, я говорю, мне нам нужны старенькие, не свежие. Все понял. Да, правильно. Потому что вот это, и вот то, что черный дым идет, это от коры. В ней деготь основной. По-хорошему, ну, если вот лыка такое легкое, то ничего. А если будет старая кора, лучше ее удалять. По большому счету. В ней очень долго влага сохраняется. Она как губка. Она уже старая. Она как губка. Кора. Когда толстая такая кора, вот в ней влага очень хорошо сохраняется, и ее лучше удалять. Потому что будете туда класть, вот это все будет. И стекло будет черное сразу же. Ну, то есть свои моменты. Вся вот эта копоть будет лететь. Соответственно, осаждаться и в печи, и на стекле, и дальше в трубе.